Мам, я заболела. А я тебе говорила, что не надо допоздна в телефоне сидеть. У меня кашель. А потому что ты вот даже по улице идешь со своим телефоном, ртом дышишь, а носом дышать не забываешь. Конечно, заболела. Наверное, это вирус. У нас в школе все болеют. Начитались в ваших телефонах про эти вирусы, а? Да простуда это обычная. Не могу нитку в иголку вдеть. Можно я в школу не пойду? А что сегодня, какая-то контрольная? Я не знаю. По химии? По физике. Что ты кашлять резко перестала, а? Ой, чудеса излечения! Воспаление хитрости вылечено. Обращайся.